Приветствую всех! Сегодня у нас вот такой вот костер в алтаре. В арматуринах будет жариться у нас сегодня курица. Костер горит, некоторые отдыхают. Так вот выглядит начало жертвоприношения во имя богов и во имя нас. Вот такая вот красота пока получается. Румяная, поджаристая, с дымком. Вот наша курица почти готова. Сейчас будем проводить тест на наличие крови. Простым разрезом ножом мы определяем, есть там сырая кровь или нету. Отсутствует. Видно, что курица приготовилась. Можно ее снимать и кушать. Сейчас запечатлим процесс снятия курицы на противень. А между прочим, вторая курица уже отдыхает. Так же,